Почему ребенок скрипит зубами во сне? Может, это глисты? Нередко родители замечают, что их кроха скрипит зубами во сне, что по понятным причинам вызывает у них тревогу. Рассмотрим основные причины, по которым это может происходить. Если речь идет о периоде, связанном с прорезыванием зубов, то поводов для тревоги нет. Вполне вероятно, что так малыш интуитивно пытается облегчить боль и зуд, которые испытывает в деснах. Однако бруксизм, а именно такое название, носит подобное расстройство, может появиться как следствие стресса или заболевания, к примеру, ОРВИ. А вот в том случае, если все вышеперечисленные причины исключены, однако скрип зубами никуда не ушел, возможно, что бруксизм связан с нарушениями строения зубочелюстного аппарата или с симптомом какого-либо заболевания. В числе последних эписиндром, то есть один из видов эпилепсии. А вот распространенное мнение о том, что скрип зубами во сне связан с глистами, не более чем миф. Несмотря на то, что данное убеждение обладает удивительной живучестью, не стоит отправляться в поликлинику, чтобы сдать анализы на глистные инвазии.